Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Он поймал барана Джавахира и приставил к его голове пистолет на глазах у всех в саду. Несмотря на то, что Джавахир провоцирует барана и просит его нажать на курок, баран передает пистолет отцу Джавахира, Надир Бею, и просит его наказать его. Джавахир, с другой стороны, хочет умереть от рук барана, а не быть наказанным своим отцом. Его отец злится на Джавахира и просит его больше не позорить меня. В дальнейшем, господин Надир, мы сдержим свое обещание. Он уводит Джавахира, говоря, что ни у кого не должно быть сомнений. Кудрет Бей просит всех пройти внутрь. Тем временем Дилан поворачивается к Берану и спрашивает, все ли уже позади. Беран говорит, что все кончено, и обнимает Дилана. Они вместе идут домой. Дома Гуль идет к Дилану и говорит ему, что очень рада, что все закончилось. Затем Дилан идет к Азади Ханем и благодарит ее за большую поддержку во время этого процесса. Точно так же госпожа Азади благодарит Дилана за то, что он ведет себя как настоящий корабей. Харуну и Ясмин становятся не по себе, когда они не могут выразить свою любовь друг к другу. Однако, когда они стоят в стороне и думают, их гнев друг на друга утихает. В особняке вроде бы все успокоилось. Однако Беран по-прежнему не хочет отпускать эти вещи. Кудрет Бей говорит, что несмотря ни на что Надир Бей сдержит свое слово. Джихан же не мог понять, как отец мог так обращаться со своим ребенком. Тогда Ферат и Джихан встают, приходят к Кудрет Бею и говорят, что нам повезло, что у нас такой отец. Баран, однако, по-прежнему продолжает сомневаться в сложившейся ситуации. Несмотря на все просьбы Джавахира, господин Надир полон решимости наказать его. «Сколько не умолял Джавахир, — говорит господин Надир, — вы меня опозорили, уже слишком поздно, стакан переполнен». Когда Джавахир говорит, дайте мне еще один шанс, не унижайте меня, он говорит барану, господин Надир, я не дам вам еще одного шанса, для нас есть честь, я обещал, и дает им сигнал убить ему. Однако Джавахир останавливает его, говоря, что у него есть последняя просьба. Дилан рассказывает Сабихе Ханем о том, что произошло, и говорит, что теперь они свободны от Джавахира. Тем временем, когда баран приходит в комнату, Дилан заканчивает свою речь и говорит барану, как она рада, что проблема Джавахира решена, и говорит спасибо, что не оставил меня без тебя и нашего ребенка без отца. Когда Беран говорит, что сделал все для твоего счастья, Дилан говорит, что я знаю. Цеврей и Джевдит рассказывают о том, как Харун и Ясмин признались в любви, но пока не заметили друг друга. Потом берут трубку, чтобы как можно скорее решить вопрос с кроваткой. Когда Беран спрашивает Дилана, действительно ли он собирался идти, он спрашивает, так ли легко это сделать и как ты думаешь, твои ноги выйдут за дверь. Когда Дилан говорит, что если бы я ушел, без тебя жизнь была бы очень плохой, Беран говорит, я бы никогда такого не допустил. Затем он произносит слова, которые заставляют Дилана чувствовать себя важным и ласкают его душу. После того, как Дилан таким же образом выражает свои прекрасные чувства, Беран говорит, что мы будем вместе навсегда. Тот же разговор происходит между Гулем и Фератом. Когда Гуль говорит «теперь я хочу спокойной, нормальной жизни», Ферат считает себя виновным. Когда Гуль садится рядом с ней и говорит, что пребывание рядом с тобой стирает все, Ферат обнимает ее, говоря, «каждое мгновение, когда мы живем с тобой, делает меня сильнее». Беран записывается на прием к ребенку, и им не терпится узнать его пол. Пока баран сидит за столом ифтара, он говорит, что мы не смогли присутствовать на ужине фонда в этом году. Кудрет прощается, Джихан и Ферат говорят, нам пришлось нелегко, но теперь мы, наконец, в безопасности. Затем Дилан звонит Гизиму и спрашивает, ела ли госпожа Азади еду и принимала ли лекарства. Когда господин Кудрет спрашивает, во сколько мы завтра пойдем навестить твою мать и Керема, баран говорит, что мы пойдем к врачу завтра.
Пока они все обсуждают, как им узнать свой пол, госпожа Азади наблюдает за ними издалека. Пока госпожа Азади смотрит, к ней подходит Хасан и разговаривает, как ни в чем не бывало, госпожа Азади злится на него и ставит его на место. Пока Ясмин и Харун думают о том моменте, когда они сказали, что любят друг друга во время работы, они внезапно сталкиваются лицом к лицу. Пока все за столом высказывают свое мнение о поле ребенка, Ферат заключает пари и говорит, что если это не мальчик, Гуль пригласит нас всех на ужин. Затем, когда вы спрашиваете господина Джихана Кудрета, он говорит: «Я не мог быть с тобой настолько, чтобы быть отцом, когда ты был маленьким, я буду рядом с тобой в любой момент и открою тебе все, это не так. Не имеет значения твой пол». Наконец, Дилан говорит, что мы думаем так же, пока он приедет в добром здравии, мы с нетерпением ждем того момента, когда мы сможем полюбить и обнять его, и они начнут есть. Джавахир пытается избавиться от веревок, на которых его бросают со связанными руками и ногами. Дилан сильно пропустил ужин и не может расслабиться, хотя они прогулялись. Когда они приходят в свою комнату, они говорят Барану: «Почему ты меня не остановил?» Дилан протягивает руку к колену Барана и говорит: «Я думаю, что наш ребенок на самом деле будет мальчиком, как будто родится маленький баран, красивый ребенок с янтарными глазами, такой же, как ты». Баран говорит, что я чувствую, что у меня будет маленькая Дилан, я думаю, она будет красивой, умной и отзывчивой девочкой, как ты. Когда я говорю, что ему не хочется оставаться одному и что мы можем сыграть 3 или 4, Дилан говорит: «Не пугай меня». Пока Баран говорил о том, что бояться нечего, мне всегда снилась многолюдная семья и веселая толпа на праздниках, он видел, что Дилан спит. Такой же разговор происходит между Фератом и Гулем. Пока они говорили о том, какого она будет пола, Ферат вдруг сказал: «Может быть, у нас будет такая красивая девушка, как ты». Гуль говорит: «Давай скорее проведем некоторое время вместе». Затем Ферат завершает тему, говоря: «Гуль, как пожелаешь». Когда Дилан просыпается, она понимает, что баран спит у нее на коленях, и будет барана, целуя его. Баран пользуется возможностью и заставляет ее поцеловать другую щеку, говоря: «Все в порядке, если ты не целуешь другую сторону». После этого он говорит Дилану слова похвалы, говорит, что очень его любит, и обнимает. Утром звонит будильник. Баран не хочет просыпаться, потом еще час остался, нужно просто собраться, и тогда я говорю, что еще немного посплю. Дилан встает с кровати, говоря: «Я готов через 5 минут, вот увидишь». Ясмин и Харун одновременно подходят к дверям магазина и сразу же принимаются за работу. Дилан почти готов, но когда Баран включает таймер и говорит, что вы готовились уже 52 минуты, Дилан не хочет в это верить, и когда он берет телефон из рук и смотрит на него, он понимает. Цеврии очень колеблется по поводу кроватки. Когда Джевдет просит ее идти немного быстрее, Цеврии не знает, что делать. Когда Джевдет говорит: «Посоветуйтесь с Диланом, если хотите», Севрии соглашается. Когда Баран спрашивает Дилана: «Ты смотрел на секундомер, сколько времени это заняло?» Дилан усмехается, что это заняло 52 минуты. Когда Баран говорит: «Что нам делать?» «Это наша судьба», Дилан говорит: «Я расстроен», а Баран говорит, что пошутил, сказав: «Я буду ждать тебя всю жизнь». Пока Гизем готовила завтрак для Дилана, приходит госпожа Азади и говорит: «Молодец, налей побольше сливок и меда, дай ей поесть, моя невестка выздоровеет». Затем, в день Евы, он передает написанный им список со словами: «Приготовьте сегодня и завтра полноценный стол, вот дела, которые нужно сделать». Когда приходит Дилан, мисс Дилан говорит, что ваш завтрак готов, и идет проверять кладовую. Когда госпожа Азади спрашивает, есть ли проблемы с ребенком, и узнает, есть ли они, она говорит ему, какой хорошей матерью она будет, и уходит от него, говоря: «Не заставляйте его ждать завтрака». Пока Джавахир боролся на земле, он сказал: «Я должен уйти отсюда как можно скорее». В этот момент господин Надир позвонил своей сестре, и она не ответила. «Вы оба позорите эту семью, точка». Когда Джавахира умоляет: «Не делай этого, папа»,
позволь мне попрощаться с ним, Надир Бей говорит, я попробую в последний раз, тогда я накажу тебя и избавлюсь от одного из вас, и уходит. Когда господин Кудрет встречается с Геном Надиром и говорит ему, что у Джавахира есть последняя просьба, и затем он сделает все необходимое, Баран становится сознательным. Господин Кудрет, Джихан и Ферат Джавахир говорят, что он не заслуживает вашего милосердия, он чуть не убил всех нас, как мужчин, так и женщин. Когда Баран говорит, что от него и его семьи всего ждут, господин Кудрет говорит, что эта работа окончена, мой сын Надир сдержит свое обещание. Приходит Дилан и говорит, что приближается время встречи, и пока Баран готовится, Ферат и Джихан предупреждают нас, чтобы мы ждали новостей, как только узнают пол. Господин Кудрет рад, что становится дедушкой, это не шутка. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.